было сложнее. Здесь вот так вот все было в отверстиях. В прошлых видео я показывал, да, тут у нас капканчики стояли, ловушечки, ловились крыски, но они все равно будут проходить. Там, где будут зверюшки вот такие, например, да, будет зерно, корм, они будут приходить. Поэтому надо исключать по возможности их доступ в помещение. И здесь вот мы начали